Всем привет, с вами я, и сегодня я бы хотела высказать снова ну, свое мнение по поводу того, что все обсуждают Аллу, или, по крайней мере, обсуждали. Так вот, сейчас я на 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 напускаюсь в интернете все больше и больше на это видео, где, где говорят, что вот Алла выпендривается, что она говорит, что, я, там, что она говорит, вот она меня iPhone, я, я ни в коем случае не хвастаюсь и так далее конечно некоторым людям кажется, что она реально хвастается, что у меня айфон, как у меня, ха <сёк> но мне кажется, что она и правда не хвастается, мне кажется, что она рада, да, возможно что у нее есть хороший телефон, на который она способна снимать свои видео, выкладывать, редактировать, и это не очень реально. Так, так что не надо говорить, что она хвастается. Нет, я понимаю, если как бы у вас нет, то не значит, что она хвастается. Может быть, вам только так кажется. Возможно, она хвастается, но возможно и то, что она просто хочет сказать, что у нее есть айфон, и все, но она не хвастается. Также я сняла видео обращение к Али на ее странице ВКонтакте. И, короче, с этим обращением, там это но вот у меня просто к Алле дополна вопрос. Во-первых, почему Алла не отвечает, почему она ни разу не, не ответила нам ни на стену, ни, никуда. Если мы ей пишем, она ни в комментарии не отвечает, она не отвечает ни на нет, Я ей в личку писала много-много вопросов, было такое один раз недавно, она мне вообще не ответила. Я не знаю, я понимаю, что, может быть, у Аллы нет времени, может быть, она просто не хочет общаться да, с там, со мной или еще с кем-то. Но реально я не понимаю, почему Алла не отвечает даже на стену, потому что, знаете, столько вопросов возникает к Алле у меня, э -э лично у меня хотя бы, да. Вот. Также я считаю, что Алла молодец в том плане, что она перестала снимать видео о, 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 о косметике, потому что она, она сказала, что будет снимать их столько лет в 12, 11 лет, 12 лет, но я не знаю, мне кажется, что некоторым, например, Али интересна косметика, почему вы так сполошились, что ты там красишься, у тебя там кожа будет такой же, там, старая, лет 20, да, возможно так и будет. Потому что она начала краситься вот в таком раннем возрасте, но это ее дело. Может быть, ей интересно только косметики снимать. Может быть, у нее из-за этого как-то восстановилась ее речь. Может быть, там больше просмотров, больше комментариев. И, может быть, за счет этих видео о косметике она и стала популярной. И, сами подумайте. Ну вот вы, да, например, смотрите, смотрите, попали нечаянно на, на канал какой-то девочки, а, ну, Аллы Новой, да, и увидели видео о косметике и вы, и вы думаете, фу, да, ну, ну там какая-то косметика, а другого то больше ничего нет и вы, например, стали лазить по каналу и искать другие видео, например, нам понравилось, или не понравилось, может быть из-за этого А Алла стала популярной. Слушайте, давайте не, не так к этому всему относиться. Нет, я, конечно, понимаю, но все же.